Швейная машина Necke 559. Год выпуска 2001 год. Продажа от Аграф Хамбург. Это город Федеративной Республики Германии. Вот такую машинку мне принесли. Попросили посмотреть, машинка начала стучать. Купили ее давно с рук, но работала нормально. Теперь стучит. Стучать она начала уже давно, ну и все сильнее и сильнее. Убираем люфт вот этой каретки. Так, ну что, откручиваю, сниму лапку. Сниму игольную пластину. Смотрите, вот игольная пластина побита зазубрами и спереди, и также сзади. Причем удары не сильные, но заусенец очень много пооставалось. А на задней стенке тут хорошие заусеницы. Ну, значит, периодически будет обрывать здесь. Так, ну и вот мусор. На свете под зубьями. Вот такие вот понабивалось сюда. Это плохо чем? Когда зубья поднимаются и здесь набьется много уже вот этой пыли, то они не будут выходить больше и будут выходить меньше по плоскости игольной пластины. Ну и будет затруднение. Усилие будет создаваться большое на игольную пластину. Ну и также на механизмы подъема зубьев. Так, ну что, нужно открутить винты. О, ну здесь вот даже не затянуты винты. Похоже, что здесь скрывали. Или может как-то не затянули когда-то. Так, ну и я так понимаю, глядя на шестерню, здесь огромная выработка. И выработка сейчас поставлена на ту сторону, где сейчас шестерня не работает. Значит, кто-то где-то когда-то уже разворачивал шестерню. И вот смотрите, здесь вот зубчики вроде как полные, нормально. Вот он, рабочая часть. А вот пошли уже стертые. Видите? Вот эта вот часть, вот видно, что они просто вот эта вот выработка была. Вот она вся выработана, шестерня с этой стороны. Вот она доходит до зубчика сюда, да? А вот дальше она тоже пошла с выработкой. Вот она идет. Здесь очень большое повреждение зубьев. Значит, кто-то уже делал и ставил на зубья те, которые не сожрала. Ну вот так вот. Но тем не менее, вот край здесь люфт большой. И здесь вот люфт уже поменьше пошел. И здесь вот опять пошел побольше. Это где уже выработка там на соприкосновении меняется. Здесь тоже вот небольшой. Тут более шестерня нормально. В общем-то, это было давным-давно. Похоже. И кто-то уже эту машину ремонтировал. Так, ну что? Что здесь можно придумать? Нам все равно нужно челнок подать чуть-чуть вперед. И нам нужно убрать вот этот люфт. Значит, нам нужно будет шестерню подвинуть, чтобы у нас каретка не болталась. Ну, может, на шестерне нам и можно будет. Значит, открутим вот эти два винта. Первый и второй вот открутим и попробуем шестерню поднять вверх, чтобы уменьшить люфт.
подвинем вот эту шестерню на вот эту. Обучающее видео по швейной машине Typical. Обучающие видео подходят и на другие похожие швейные машины. Как правильно снять, установить и отрегулировать челнок. Как правильно установить заводскую настройку игловодителя. Как отрегулировать эксцентрик продвижения. Также узнаете много другой ценной информации и сможете самостоятельно по моим видео сделать настройку механизмов. Ссылка на обучающие видео в описании под видео. Появятся вопросы, пишите на почту. Ссылка также в описании под видео. Так, ну что, вот ключик двоечка. Пробуем откручивать. Так, пошел. И откручиваем второй винт наш. Придерживая здесь вот каретку, чтобы она у нас не ушла никуда. Ага. Так, есть. Значит, что я делаю? Я беру плоскогубцы и сверху вот так вот беру за каретку и немножко ее двигаю вперед. Вот. Чуть-чуть она пошла. Пошла на винтах. Вполне нормально. Значит, здесь лыски у нас нет. Но чтобы нам выставить, нам нужно сначала убрать люфт. Ну и вот смотрите, я беру нож, и у меня между шестерней и шайбой, в принципе, нож заходит. Ножовочное полотно вот такое. Значит, там зазорчик должен быть. Ну что, надо нахрапом попробовать приподнять шестерню вот эту вверх. Значит, другого выхода у нас нет. Беру вот так вот и пробую приподнять. В принципе, да, в принципе подвинулась. Вот, так. Что еще берем? Приподнимаем. Так вот. Кажется, стало чуть-чуть поменьше. Так, смотрим разные положения. Ну вот смотрите, здесь уже даже чуть-чуть малейший люфт есть. А здесь вот великоват люфт. Да, но не такой большой уже, как был. Так, ну что, теперь попробуем выставить челнок в правом положении. И потом посмотрим. Затянем и попробуем прогнать машину, какой будет звук. Так, ну и смотрим. Вот у нас челнок. Так. И вот правое положение. Вот он также идет по отверстию иголки. Значит, нам нужно его подвинуть вперед. Значит, беру вот так вот плоскогубчиками. И чуть-чуть его двигаю. Так. Нужно держать шкив одной рукой, а второй подрегулировать. Так вот. Вот так вот. Так, еще. Так, уже немножко получше. Еще нужно. Да, но это уже многовато. У нас левый укол. Может, носик, вот он, даже не заходит. Значит, нужно чуть-чуть назад. Так. Ну и вот здесь вот тоже нормально.
Здесь, конечно, ненормально. Люфт вот этот, он не дает уйти челноку назад. Ну да, здесь очень сложно поймать вот этот момент. Все дело в сработанной шестерне. Так, ну я затянул винты на шестерне. Ну и что у нас получилось? Смотрите. Люфт убрался. Это посередине. А вот здесь вот по краям, видите, побольше. Видите, здесь люфты присутствуют. Ну, в общем-то, выработка не одинаковая везде на шестернях. Вот здесь вот, ну, здесь просто отлично. А здесь уже побольше. Выработка на зубцах разная. Зубья повреждены. Ну, в общем-то, если как по-хорошему, нужно искать такую шестерню. Где искать? Значит, на продажных сайтах, может, где-то такая машина поломана, по дешевке продают. Ну, запчастей на них вряд ли будет 2001 года выпуска. Так что здесь вариантов нет. Разве что где-то попробовать подобрать конусную шестерню. Ну, тоже варианты неизвестные. Нужно все пробовать методом втыка. Так, ну что, посмотрим, как у нас носик подходит. Левое положение, видите, ну вот нос чуть-чуть выходит за иголку. Ну, дело в том, что здесь, вот видите, люфт большой, ну и возможно у нас по инерции челнок уйдет назад. Так, смотрим правое положение. Правое положение, видите, нормально. Вот так вот подходит носик челнока к иголке, но это пойдет. Теперь у нас, видите, вот эта часть у нас стоит не на 6 часов, как раньше была, а уходит уже на 6:30. И это уже хорошо, будет полегче сброс нити. Ну и левое положение, вот носик челнока уходит за иголку, вот так вот. Ну как будет образовываться здесь петля, маловато. Ну, нужно смотреть по петлеобразованию. Сейчас поставим материал и попробуем. Ну, а потом попробуем прошить, и сразу все станет понятно, подойдет нам такой вариант или нет.